Да, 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 да. да, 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 да. 18-летняя. Ага. Так, это тебе. Это вам, ага. так. Ну, гулять-то да, гулять, а чего? Ну что, мы вас поздравляем с днем рождения. А у Ларисы была маленькая такая юбилейная, такая дата, небольшая там такая. Ну что вам пожелать? Чтобы вы просто были счастливы. Вот с Господом, чтобы вы были счастливы. На всех уровнях вашей жизни, везде, на всех направлениях, в семье. Тебе, чтобы замуж быстренько выйти. Только с мудростью. Аминь. Аминь. Вот. Чтобы вы были обеспечены финансово, чтобы у вас все, нужды покрывались, и чтобы вы чудеса видели везде. Куда бы вы ни шли, везде вот Божья рука и присутствие Божье. Чтобы вы мудрые были. Принимать решения, тратить деньги, не тратить деньги, мудрость, чтобы была. Вот. Чтобы крепости здоровья было. Чтобы друзей было много. Чтобы Бог через вас двигался. Ну, ну и все-все, что вам нужно. У него все это есть. Пусть то, что у него в тех кладовках на небесах, но там не кладовки, там склады, там ого. Вот пусть он над вами откроет свои небеса. И пусть это все высыпается. И пусть то, что для вас там написано в списках, да, пусть все пройдешь чтобы там ничего не осталось. Аминь. Чтобы вы пришли на небо когда, то... Ангелы сказали, все, что было для них приготовлено на землю, они получили. Аминь. Аминь. Благословляем вас. Благословляем. Рано Божия. Рука Божия покроет вас везде. Аминь. Бог. Слава Богу. Пожалуйста,